I'm personally not a shoe person. I, I used to wear one pair of shoes for two years and then just buy the same pair of shoes after two and a pulse in it. So for me, my passion has never been about shoes. It's, it's about service and, and culture. If you want to make your customers happy, then your business kind of just takes care of yourself. It's just about delivering. Culture is. It's to make sure we're allowing both our customers and our. Employees.

and we have fun here think okay, but assume you have your sure. and culture is our this is main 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 business the thing that could never be copied was our company culture grow our culture the performance reviews include whether you're living our inspiring or values and others but what we found is it's much much easier just to spend the extra effort on the front end and sometimes that means it will take twice as long to fill a position but if you get the culture right then most of the other stuff, like dealing with great customer service or building a long term enduring brand of business, will just be a natural byproduct of that. Maintaining it and making it better. We're allowed to feel free to you know, say, Hey, you know, if you plan if we all went for a hike, cool, plan it, do it. That's something that they really stress too. Is it's all up to everyone to scale this culture and to grow with the company as the company gets bigger. You know, talking to these guys, figured out a long time ago that you actually need to but also, you know,

и поговорим, почему это важно, как это будет воздействовать на успех компании, на результаты компании. Потому что все-таки я как предприниматель, тоже такой практик. Немножко иногда улетаю в облака, и это хорошо, но главное вовремя возвращаться. И если мы берем с точки зрения нас как личностей, счастье в деньгах или в их количестве? В каком варианте? А те, кто начинают, они думают, что счастье в деньгах, зарабатывают определенную сумму, которую они перед собой ставят, например, 100 тысяч. А, и когда приходят, например, к этой сумме, потом понимают, что они не стали более счастливыми, они начинают думать, нет, я неправильно поставил сумму, наверное, это миллион. Вот, потом зарабатывает миллион, ну не все, конечно, да, некоторые... Потом а Парадоксальная вещь получается, чем обычно вот, подавляющие по людей, чем больше они зарабатывают, тем более они несчастны. Вот такая штука интересная. Вот. А здесь есть две крайности. Одна крайность, если у вас вообще нет денег, то вы обычно несчастны. Ну или денег совсем мало. Это понятно. То есть по умолчанию вот эти базовые потребности по мосту дают удовлетворение. Но если денег хватает на необходимое, то дальше уже вот сколько вы зарабатываете, особо на уровне счастья так не влияет. Кажется, такой вопрос: вот если вам дали бы выбор э, выиграть в лотерею миллион долларов или 5 миллионов, да? или попасть в автокатастрофу уже такими, ну, достаточно серьезными последствиями, после то того, чтобы что что-то перестало работать, двигаться, что бы вы выбрали бы, чтобы быть счастливым? Миллион, да? Нет. Кстати, в да? А? После этого мозги поменяются. Мозги поменяются. Знаете, вот очень интересное исследование, что люди, которые выигрывали там миллионы, те, которые попадали в катастрофу, в автокатастрофу и становились инвалидами, через год уровень счастья возвращается к прежнему уровню. Вот такая интересная штука. А -а -а. О чем это говорит? Потому что внешние обстоятельства особо сильно не влияют. Ну, если это все перефразировать на счастливые украинцы, то есть сотовое место, чтобы подняться там хотя бы в двадцатку, то что нужно? переключиться с жажды власти денег на созидание помощи другим, а, приобрести полезные привычки, и с точки, это с точки зрения продолжительности жизни, и с точки зрения э, экологического следа, это госпрограмма и начать себя. Итак, как создать счастливую компанию? Определить миссию и цели компании. Миссия – это благородная цель. Чем можем быть полезными людям? Какую ценность мы создаем? И так как компании все-таки да, меряются там прибылью, вот эта ценность должна приносить прибыль. Чем больше ценностей мы создаем, тем больше по логике должна быть прибыль. Не прямая зависимость, друзья. Потому что некоторые начинают зависать в процессе, поэтому здесь очень важны финансисты, хороший классный финансист, который все-таки ориентирует на деньги и балансирует некий уход в облаках. Что же такое тоже бывает. Второе, создать хорошую команду и систему. Команда это люди, это иррациональная часть. Эмоциональная и рациональная. Система это очень четкая и работы. Научите уважать и доверять друг другу. Хвалите и развивать И вот личная вещь, о которой я говорил, помогает людям стать успешными и счастьем. Счастье это такая штука, еще раз, да. Цель нашей жизни это быть счастливым это что-то действительно очень глубоко, очень сложно и э, очень много мыслителей, философов искали ответ на этот вопрос всю жизнь. Я наказывался оказывался одним и тем же, поэтому он ну, на самом деле достаточно простой. Да? А, я вот постарался часть охватить. Он немножко разный для разных людей. Я постарался часть охватить. Я готов дальше в этом вам помогать. А, под, подсказывать, откуда получается там информацию и, и вот куда смотреть. Но путь должны найти вы сами, потому что это ваш путь. И, и тогда вы пойдете по своему пути, а не по тому, кто куда-то укажет, потому что это, это будет уже не тот неправильный не путь, не ваш путь. Готовы в этом помогать, потому что это моя миссия, и я бываю, чувствую себя счастливым, когда помогаю людям. А Вам удачи, будьте все будет хорошо.